привет! Мы сегодня будем пробовать себе ящик. Буду укладывать яичничка, чтобы вас не заметили. Чтобы вас не заметили, когда она будет идти обратно, вы можете спрятаться вот сюда. Чуть ли не попался. Сейчас я это скипну. И потом я вам все. Вот, я сейчас попался. Я могу вам показать баг, только он вообще не нужный. Вы просто можете сделать вот так. 4, 5, 6, 7. Меня опять поймали. Сейчас я вам буду показывать тут коды. Я проверю, что будет, если писать ему много раз. Вот первый код. Называем Enter. Блин. Вот. Теперь проверяем, что будет, если ему писать постоянно. Теперь пробуем еще раз. Пока что поиграем в метель. Хорошо, измените ассистент, который может быть у меня в видео. А все так, идиот. Нам нужна изолента. Починить вот этот вот провод.
Опа. Короче, чтобы легко сбежать, только это понадобится очень долго времени, минут 20. Вы просто должны много раз звонить вот этот вот звонок. Вот так. И когда он там откроет калитку, вы должны выбежать. И все, вы прошли игру. Блин, я медленно. Всем удачи и всем пока.